Вони стоять на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей, охороняючи спільно з правоохоронцями і Нацгвардією порядок і спокій у Дніпропетровській області. Блокпост в Покровському районі. Саме тут правий сектор нещодавно затримав журналістів російського телеканалу Зв'язда, який курується міністерством оборони Російської Федерації. Тоді у журналістів були виявлені дані про їх контакти з найманцями і диверсантами з Росії, зокрема з Олександром. Мажаєвим, більш відомим під прізвиськом Бабай, який не раз потрапляв в телесюжети для російських новин. Крім того, працівники зірки таємно знімали блокпости української армії, після чого відповідні дані потрапляли до і збройних сепаратистів. Тоді правый сектор передав затриманих с управління СБУ в Днепропетровской области для восстановления всех их связей с координаторами Донецкой Народной Республики и российскими наймантами. А, какие именно сюжеты вы снимали на Донбасі? А, мы снимали ну, сюжеты о военных действиях, о, о том, как, ну, как живут люди. Я понял. Вот в ваших материалах мы встречали как бы, информацию о том, что ну, вы, вы подавали информацию о том, что якобы вот Славянск обстреливают, украинская армия обстреливает из систем залпового огня ГРАД, что, ну, в общем, о зверствующих украинских воинах. Скажите, вы когда делали эти материалы, вы лично это наблюдали? когда эти материалы, лично я находился уже не в Славянске, а в Донецке. В Славянске мы выехали, я находился в Донецке. И, соответственно, по, э, ну, по звонку руководства, да, по, по звонку наших редакторов, они звонят, говорят, что вот, э, соответственно, нужно сказать в сюжете, что вот обстреляли из Града, э, что вот были э, там фосфорные бомбы. Э, соответственно, картинки никакой у меня нет, потому что нахожусь в Донецке, не в Славянске. И как они перекрывали, какими, какой картинкой, да, я не знаю, как это делалось в Москве. Сюжет, матір, а днями на тому ж блокпосту в Покровському районі Дніпропетровської області правий сектор виявив наркодилерів, які їхали на закупівлю метадону в селищі Гуляйполе Дніпропетровської області. Звідки наркоділки намагалися провести партію наркотиків до Макіївки Донецької області. В ході обшуку у наркокур'єрів були виявлені бойові патрони і пакет з рослинною речовиною, а саме марихуаною. Резонансом стало те, що прибувши На затримання задержания милиция отказалась принимать наркодилларов, посылаясь на то, что травку неможливо задокументировать. На блокпосте возле города Покровка была задержана группа лиц из города Макеевка, которые направлялись в Новомосковский район с целью закупки наркотических веществ, а конкретно метадона. В машине данных людей были обнаружены патроны 5, калибра 5.45 и наркотические вещества ну, в народе называемые травка. Бойцы правого сектора зафиксировали людей, обездвижили их и доправили в, на базу. Локации. при контакте с милицией милиция отказалась принимать их поскольку они аргументировали что наркотические вещества такие как травка как конопля, они не никак, никаким образом их не, нельзя задокументировать З часом затримані в усьому зізналися. Розповіли навіть, яким чином йде набір до лав сепаратистів в Донецькій області. Які у вас зв'язки з сепаратистами і людьми, які підтримують Донецьку народну республіку? Таксиста Діму, знаю, який мене вез, ось це те, що, що він говорив, це оружие, що він взяв би оружие в руки. Що він говорив за оружие? Ну что, я, я у него спросил, когда это все закончится, а он сказал, что я взял бы оружие в руки каким и, каким тоже, и тоже воевал бы. Каким образом? Ну, взять? Каким, каким образом, ну, что якобы идешь, записывайся, туда несешь там ксерокопию паспорта свою, ну, идешь в этот, в центральную, ты идешь, там записываешься. Правильно, куда? Ну, да, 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 да вот правильно вот сказано, куда? Да, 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 да. да. городу адміністрація. Да. да, не в кожному місті своєму, от у городі Макиївки. В городі адміністрація, да? Да, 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 в Макиївку йдеш, записуєшся, там, як того не розказував. І там дають зброю цю і бронежилет. Кришує наркобізнес в Донецькій області, за словами затриманих. Начальник макіївського обнону, такий собі підполковник міліції під прізвиськом Вадік Смєх. Хто вас курірує в місті Макіївка? ты крышуют, правда. На да? году. А, да, конечно, крышуют. В, это, в Донецке, да, менты крышуют. Кто именно? Ну, есть там такой это, в области, я, я, по крайней мере, знаю, вот такой есть смех. Да. Смех, смех, кличка смех. А призвучие она знает? Вадик. Какой он должен? Полковник или начальник там какого-то сектора. Полковник или подполковник? Да, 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 да. Либо полковник, либо подполковник. Что он делает конкретно? Ну, люди это заставляют, чтобы людей принимали, а потом с них деньги выкачивают, либо с них денег тасают в тюрьму. Каких как? людей принимали? Ну, наркоман. Наркоман? Да, если деньги откупиться нечем, то в сам он продает уже по Ну, а ну да, я слышал, что дальше что продает тоже. Что курирует, что сам дает тоже, маляс. А у него какой дело? ОБ? Обнон. Наркотики, да. Одно. То есть наркотики изымают, наркотики продаем. Да, да. Каким образом переходит, проходит передача денег? Через карточку. Приватбанк. Объясни. На терминал идешь скидываешь деньги. То есть сначала скидываешь деньги, потом получаешь дозу? Да, да, да. Сначала скидываешь деньги, потом звонишь, она говорит, допустим, где она лежит. Номер карты я не помню. Фамилия? Яблоко. Яблоко? Да. Звать Ну, честно, не помню. Как, я знаю, померяю. ну, как бы ты деньги скидывал, а ты не знаешь ни номера, ни фамилии двух. Номер я ж не помню, у меня, у меня записано было. Где записано? Ну, у меня там лежала бумажечка записана. Документи там таки написано яблоко? Да, там, там фамілія, і є та й написана. Згодом після дачі свідчень затримані все ж таки були відпущені. Захищати суверенітет і безпеку України не тільки на блокпостах, а й в зоні проведення АТО боротися з незаконним обігом наркотиків, нелегальним ігровим бізнесом, а також корупцією в держструктурах, сьогодні це покликання правого сектора, кажуть у рядах активістів з надією змінити закоренілу корупційну систему, яка не змінювалась роками. Хочу змітиш що правий сектор, несмотря на заявлення, всіх чиновників. чиновников, политиков и остальных людей, которые занимаются по сути расколом сейчас Украины. Правый сектор продолжает работать и продолжает нести службу э, на границе с Донецкой областью. Таким образом э, защищает Днепропетровскую область и всю Украину.